Привет, товарищи! На сегодня мы имеем такой вот телефон Panasonic. Со временем эти кнопки черные портятся, контакты. Что нам надо сделать? Нам надо вот эти контакты вырезать ножиком, скальпелем, или лезвие острое. Вот что сейчас мы будем делать. Вот я несколько штук вырезал. Прямо на корню вырезаем. Так убираем. Желательно полностью убрать черный. Это все надо кнопки убрать с 1 до 0. И вот сброс, позвонить. Ну вот мы все зачистили. Теперь надо все промыть, спиртом прочистить. Ну и тут контакты почистить. Потом мы вам дальше покажем, что делаем. Вот фольгированный скотч, двухсторонний скотч и дракончик. Дальше продолжим. Сейчас почистимся. Короче, дальше берем двухсторонний скотч и фольгу. Фольгированный скотч. И вот на двухсторонний приклеим фольгированный скотч. В таком положении. Сейчас заклеим. Дальше посмотрим, что будет. Все. Вот так я поэкспериментировал. Вот сколько продырявил, испортил. Вот что вышло. Двухсторонний скотч. С этой стороны фольгированный. Вот такие выходят. Вот отклеиваем бумажку с этой стороны. Будем наклеивать вот сюда. Ну, сейчас еще продырявим, потом дальше будем снимать. Вот с обратной стороны снимаем бумажку, отклеиваем. Да, с моим пальцем это нелегко сделать. И вот приклеиваем. Так, придавливаем немножко. Вот. Это все делаю первый раз, так что не ругайтесь строго. А что получится, посмотрим дальше. Ну вот, наклеили, так вот выглядит. Не очень красиво, но главное, чтобы работало. Сейчас соберем все и проверим на работоспособность, как оно у нас работает. Сейчас временно нажмем на паузу, как соберем, дальше посмотрим, как работает. Сейчас соберем до конца и проверим.
Пишет, зарядить нужно 7 часов. Проверим кнопки. О. Ништяк нажимается. Все, что и нужно было доказать. Спасибо за просмотр.